Продолжаем делать третью грядку. Вот разметили и перекопали. Камней немножко привезли. Нужно будет укладывать. Будет точно такая же, как и вот эта вот вторая. Тут вот малина росла. Такие хорошие кустики пересадили на наше поле с кустарниками. Пока в этом году у нас здесь будут все кустарники, потом, может, куда-нибудь пересадим в другое место. Вот такой рядочек получился малинки. Ну, наверное, уже в этом году ягодки будут. Девочке очень нравится ковыряться в моих грядках. Я говорю: доча, посади что-нибудь в свою грядку, в свою песочницу. И вот посади цветочки. Вот она нарвала цветочки, сейчас будет сажать. Да, давай, покажи, как ты сажаешь. Она говорит: мама, помоги. А я говорю: нет, доча, вот твоя песочница, в свою песочницу сажай. Я говорю: ты же видела много раз, как мама сажает, давай сама теперь. Вот. Так, вот так вот просто кинешь, так он так засохнет. Его надо водичкой полить. Перекопать немножко. Да. Давай, бери лейку, поливай. Вот так Евуся посадила свои цветочки. Вот, давай, дочь, поливай. Ну, цветочки прям лей, цветочки. Да. Ну все. Да, все. Полила, молодец. Продолжаем заниматься нашим огородом. Вот уже сделали третью грядочку. Ну, сделали пока только вокруг нее окантовку, а саму грядку будем заполнять позже. Разметили четвертую грядку, даже на четвертую я Сашу уговорила. Вот, а Саша тут все копает, выравнивает участок. Говорит, сначала, пока не выровняем участок, грядки заполнять не будем. Все строго у нас. Вот и третья грядочка готова. Осталось только ее засадить. Но это уже будем делать завтра. И сегодня привезли камни на четвертую грядку. Вот я уже по чуть-чуть начала выкладывать. Процесс идет. Евуська вон все ходит, поливает. Саша стоит, думает. Вернулся наш рыбак с рыбалки. Ну давай рассказывай. Ну, сегодня по уловисти немножко получилось. Вон там щучки такие поприличнее лежат. А, 3 штучки, да? 4. 4? Классно. Да. Вон, Вон там одна хорошенький. дышит даже еще, свеженькая. Да, вон точно жабры движутся. Ну, эти вот сантиметров по 50, наверное, будут. Молодец. Тебе тоже показать. Евуська, надо. хочешь посмотреть рыбку? Смотри, моя хорошая, смотри. Видишь, вон лежат. Понравились, Евте, рыбки? Да? Настоящие рыбки. Говорить? Еще пару слов хочу сказать про сегодняшнюю рыбалку. Разловил наконец-таки я свою приманку, новую лягушку. Лягушка маленькая, вот такая, резиновая. Хоп-хоп. Ну, щука очень классно на нее отреагировала, я поймал прям. Да, здорово поймал. И еще хочу сказать, что в этом году я еще ни разу не надевал накомарник и не пользовался средств спреями вот от комаров. Июнь месяц, еще ни разу. Комаров в этом году действительно мало, практически нет. Ну, а с чем ты это связываешь? Ну, с теплой зимой. Умерли, да? Да, слышал такое, что они раньше проснулись, как-то там погибли, и, в общем, мало их должно быть. Но действительно так и есть. Пока что так. Саша с Евой сидят, читают книжку. Всю ту же. Я вам ее как-то показывала. У нас сегодня целый день дождь. Вот сидим вот у такого каминчика и наслаждаемся дачей. Наташа открыла рецепт и будет готовить нам хачапури, да? Да, с творогом. Хачапури вкусные, сочные, чтоб сытно было. Наташ, нравится тебе готовить? Да. Нормально. Приготовила хачапури. Вот так вот это выглядит. Вот. Саша уже сидит, ждет. Евуська уже вовсю кушает. И я присоединюсь.